Чи навчите? Звичайно, то я можу роздягатися, переодягатися і приєднуватися до вас. Так, Можна. Так. Дякую. Маріна Ігорівна, дівчата, я вже готова для того, щоб ви навчили мене отих таких різних викрутасів. <рес> Тогда приступаємо, не будемо затягувати. <рес> для початку підготові корпус. Корпус у нас прямой, красивий. Ножки стоять, лопненько, носочки розводять, руки стають. Красиво. И сейчас мы начнем работать грудь. Поэтому таз у нас не двигается. Особенность восточного танца в том, что у нас работает по частям. Сначала грудь, потом грудь Итак, начинаем работать грудью сейчас. Выдвигаем грудь вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. У тебя работает таз. Я не А грудь работает за счет мышц спины на самом деле. Теперь в сторону. Раз. Два. Три. Четыре. Руки. Стараемся не двигать. Держим руки. И теперь пробуем по кругу. В сторону. Вперед. В сторону. Насправді на це дуже складно. Тіло не слухается. Грудь в одну сторону, а бедра в іншу. Діло слухається, но не сразу. Значит, что мы делаем дальше? Мы делаем вдох и сейчас носиком выпускаем воздух и грудь поэтапно мы выдыхаем. Тоже как лесенка спускается вниз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. три. Грудью. Восьмерочку. Грудь. С, с, угу. Грудь тянется а к локтю. Раз. К другому. Два. Три. Четыре. Только грудь. Раз, два, три, четыре. Теперь соединяем с руками. Раз, два, три. Четыре. Поднимаем вверх. Спускаемся лесенкой. Раз, два, три. 4. Теперь плавно переходим к животику. Uh -huh. Переходим. Животиком мы делаем. Теперь дышим животиком. Uh -huh. Мы дышали бы лучше. Теперь животиком. Брюшной, да, uh -huh. И надуваем животик как шарик. Вдох, животик надули, сдули. Ну, целый мир и такая. И? и немножечко понадували животик. А теперь живот. Выкатываем как мячик. Девчатка, покажите мне, как у вас мячики выкатываются. Выкатываем. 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 И выкатываем. А теперь мы соединим движение с грудью и движением животом. Подняли грудь вверх на лесенку. И опускаем. Раз, два, три. Угу. И делаем выкат животиком. Вверх поднимаем ручки. Еще раз. Раз, два, три. И животиком. Теперь мы сделаем обратную волну живота. Назад. Девчата, рубить это для меня не по силу. И снова соединим это с грудью. Максимально оттянуть бедро. Растянуть бедро, чтобы оно было красиво. Я уже себя чувствую сильно. Вот. Отлично. Теперь. Потихоньку выдвигаем бедро вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону. Получаем восьмерочку классическую. А круто двигается. А круто не трогать. И сейчас мы сделаем восточную восьмерочку обратную. Начинаем назад, в сторону, назад. В сторону, назад, в сторону и связываем, получаем красивую восьмерочку. И скруточки, супер, скруточки. Ой, скруточка, смотрите, как у меня гарно и я, значит, я на голову выходит. Не путаем, слушайте, а скидные танцы. Молодец, ты все получается И куда же без с трясочкой, сейчас его потрясем. <рисуем> потрясем? Потрясем. бегут быстро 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 mm. и у девчата сто листочки можно же долго тренироваться и с хитрый танец и на кухне связи mm -hmm. и трясем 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 то есть животик немножечко должен трястись получаем удовольствие mm -hmm. Сюрпляємо. А, сюрплязи? Ну, давайте. Отак, от швидко, швидко. бистро, бистро, быстро, быстро. Сотняки, покрутились. Дівчатка, ну супер, супер. Я правда зрозуміла, що одним заняттям не обійдешся, це потрібно ходити регулярно і, напевно, щось вийде. Так, сочний таєм, це та смисл життя. А тому давайте присядемо і спокійні вже такі обстановці поговоримо. Добре? добре, добре, дякую. Ой, Ой, дівчата. Ну нарешті відпочину після таких занять. Ви пробачаєте, можливо, не все виходило, але на наступний раз, я думаю, буде все в мене виходити. Перше запитання до керівника Маріна Ігорівна. Розкажіть, будь ласка, про східний танець, власне, про культуру східного танцю. Адже дехто із нас, звичайних людей, звичайних глядачів, вважають, що східний танець це щось нецензурне. Розкажіть нам, що це ми на протяженні п'яти років… Как раз-таки работаем с девушками, девочками, женщинами, даже бабушки к нам приходят. То есть у нас работают девочки от 5 и до 55 с удовольствием. Что такое восточный танец? Восточный танец или belly dance, как он называется. Мы привыкли его называть танцем живота. Но на самом деле восточный танец, он безграничен. То есть восточный танец называют танцем жизни. Почему? Потому что он очень благотворно влияет на женский организм. И то, что мы привыкли связывать его как нечто с чем-то развратным, то есть это, скорее всего, ошибка подачи кинофильмов Голливуда. Потому что тот восточный танец, который сегодня мы видим, то есть он появился уже, скажем так, где-то в 60-80-х годах, когда была показана женщина, в первых фильмах в восточном костюме, вот, в костюме раздельного плана с открытым животом. То есть, естественно, в то время такие показы женского тела, да, то есть считались какими-то, ну, скажем так, не совсем эстетичными. Сегодня, да, даже вульгарными, вот девочки подсказывают. А сегодня мы на пляжах с вами просто раздеваемся в купальнике, да лежим и не считаем это ничем плохим. То есть то, что считается где-то сексуальным, да, мы не побоимся этого слова. То есть я бы хотела сказать, что красивая женщина, она всегда вызывала, наверное, зависть. В первую очередь у тех же женщин. Хотя, если мы сравним другие направления танцев, те же спортивные бальные танцы, эстрадные танцы, мы увидим гораздо более откровенные костюмы и гораздо более эротичные движения, я бы сказала так. То есть наши движения все, они являются, скажем, такими, которые женщина может делать природно. То есть красивая волна, красивые плавные движения бедрами. То есть это говорит о женщине, да, как о матери в каком-то плане. О женщине, которая... Потому что женщина дает жизнь в целом. Мы все с вами, то есть женщины, и мы должны это показывать и не стесняться этого. И вот, например, что касается нашего клуба, то у нас для каждого возраста есть отдельная программа. То есть каждый, например, человек, то есть если это ребенок, то он лишь выполняет небольшую часть тех движений, что и будет делать уже взрослая женщина да? потому что ребенок маленький, он не понимает еще женской сущности. Восточный танец он настолько многогранен, что мы можем то есть, с вами изучать классический танец, фольклорный танец, который подразделяется более чем на 10 видов. Халиджи, Ракли, там, Гавейзи, Александрия. Мы все это танцуем в Саиде. Мы все это возим на конкурсы, выступаем. И знать критерии, насколько правильно подать танец. Дівчата, а тепер ви мені розкажіть, давайте трішки похвалимося, адже в цьому році вашому клубу 5 років. І за ці 5 років знаю, що є вже певні здобутки, вас знають, вас запрошують на всілякі фестивалі, на конкурси, які проходять. Розкажіть мені, будь ласка, де ви за ці 5 років бували, в яких конкурсах приймали участь, що яскравого, що вам запам'яталося? Мы пришли на Восток, прежде всего, потому что мы его любим, да, то есть, как бы, женщина, когда идет заниматься бальными танцами, она любит бальные, восточные, то есть, она должна, быть вдохновенно этим, то есть, ей должно это нравиться. Мы сюда все пришли, все семейные, с детьми, как бы, у некоторых и детки тоже занимаются, и как бы, ну, просто для своего развития, для досуга, да, потому что у нас в не очень, как бы, разнообразные места для взрослых. очень мало. Как бы, и через два месяца нас решила показать городу Фастову, сделала такой, знаете, мини-концерт, да, на что нас очень долго уговаривала. А потом через... А потом <связано> их нельзя остановить. <связано> да, а потом еще через два месяца она решила свозить не только деток на конкурс, но и нас взрослых. Да, как бы каждый выступал в своей категории. Мы были как дебют, ну, дебютанты. <говорит> Я, раз. Я вам скажу, так это очень категория? страшно. Мы себя самоуспокаивали, знаете, когда идут дети на экзамен, вот так и мы. Это было очень страшно. Ну, как бы, но мы справились с этим, да, то есть как бы мы заработали первые награды первые места как бы в дебюте там ну вот и все так продолжалось и вот как бы с Донецком мы начали ездить мы были в городе Полтаве мы были в городе Хайкове мы были в городе Одессе уже два раза на конкурс там очень не нравится более. туда ездить. ну мы, да, просто, мы да. ездили самые любимые да, как бы, да, да у нас не только у деток да очень много первых мест ну и у взрослых да как бы ну есть наши их, взрослые просто, очень хорошие да, да, особенно групповые танцы как бы поэтому это, вы знаете, это очень помогает для здоровья, для досуга и вообще для настроения женщины и порядок и в семье и в жизни и на работе. Я сразу с какими видными людьми вам э, вы уже встречались, довелось встретиться, познакомиться, кто там вас, э, я знаю, с Чапкисом. Да, ну, ну расскажите мне немножко про Чапкисом, конечно, это памятно, потому что этот человек создает настроение, да, и вот у нас и, и Марина, и Ирина, все в обнимочку, то есть он очень просто ко всем подходит тоже абсолютно. Он проводил конкурс, то есть сейчас занимается тоже. Он не только бальными, но у него есть студия и восточного танца. То есть, конечно, он не преподает, но просто под его руководством тоже находится. Вот, то есть, конечно, кроме Чапкиса, Литвинов, да, ну, по, кто не знает ну и конечно наши звезды Балет Данса, то есть не все про них знают, но на самом деле и украинские и российские танцовщицы сейчас занимают первые места в Египте опять таки на конкурсах, то есть наши девушки очень хороши, они хороши во всем наверное, вот и конечно то есть самая известная танцовщица у нас Украины это Дарья Мицкевич. то есть постоянно то есть мы опять таки с ней раньше, когда у нее было больше времени, то есть она уделяла время и нашим деткам, вот и с нами не раз да, фотографировалась, общалась, то есть русские звезды постоянно к нам приезжают, звезды из Египта, то есть все это мы видим их на конкурсах. То есть у нас, например, подача и культура танца берется от носителя танца, то есть мы берем мастер-классы, mm -hmm. то есть это все не просто так, да? то есть берутся азы и конечно же подается уже нашей аудитории так, чтобы она понимала. Вот. Но культуру мы сохраняем. То есть танцы и уже даже некоторые слова на арабском языке мы знаем. То есть как сказать, я тебя люблю, как Юля сказала? <соцентричное> а некоторые даже вышли замуж за араба. Чтобы быть тоже к высоту. Я зрозуміла, ви мені скажіть, будь ласка, що б ви порадили нашим глядачкам, тим а, дівчатам, леді, панночкам, яким вже далеко не 25 років, і які, можливо, б хотіли б займатися, але ви. А, вони мають певні комплекси там, згідно своєї фігури, може там думають, та з такими боками не, не гарно буде мені танцювати. Як то, не естетично? Як би ви могли залучити цих дівчат? Ну, у нас тоже жизнь. Да. <связь> не фигуры. бывает некрасивой фигуры. Да. Не бывает некрасивых бедер, а с комплексами надо бороться. А как бороться сейчас нам девочки расскажут? В принципе, Боремся да. до сих пор, скажем так. Прежде <связь> всего, все нужно лет? Себя. Да. Таким и как есть. бы прийти, не бояться и развиваться. Не у всех нас ну, начиналось как бы все, как. Вот мы пришли, как и ты, Аня. Ну, то есть, как бы там не получается, там не получается ничего. Растягивались со временем добивались даже дома танцевали перед конкурсом ну как бы все приходит со временем вы знаете это очень полезно для здоровья очень. главное не бросать да главное Нет, не бросать э, вот этим комплексом не давать э, как бы никакого порыва да потому что не не бывает людей у которых появляет, получается все сразу это не только восточные танцы это любые танцы потому что например э, вот да вот Мариша например вот я мы занимались ранее другими видами танцев но э, Например, чтобы заниматься вальными танцами, нужен партнер. Не у всех есть такая возможность заниматься с партнером. Вот, поэтому многие женщины приходят на восточный танец. Да лучше не живее пока танцуют, То есть это не только танец, это проходим. атмосфера, это общение, это поездки. Вот. Будет у нас э, в конце апреля снова конкурс. Мы едем на конкурс к Кали Кушнир, финалистке Украина, да? Майя Талант. Да, и, сейчас да? она проводит у конкурс в Киеве, что очень удобно для нас. Вот, поскольку спонсоров мы не имеем. Кстати, <свят> <свят> да. Меценатов <laughs> а в Фастове мало. Вот, поэтому мы, конечно, все это самофинансируется, мы сами шьем костюмы и сами оплачиваем свои поездки, но нам это нравится. Получаем моральное удовольствие. Да, мы отдыхаем морально и физически, вот, и в конце мая у нас концерт, поэтому, пожалуйста, все приходите, вход будет бесплатный, атмосфера будет замечательная, много позитива, много Музики не только восточний, Вот. там думаю, що емоції будуть зашкалювати дійсно. Я би хотіла зробити такий невеличкий анонс і сказати всім нашим глядачам, всім фастівчанам, що 26 травня о 15 годині в приміщенні міського палацу культури, в приміщенні великої зали, відбудеться е, такий звітний концерт, ювілейний концерт е, клубу східного танцю Бахіра. Їм виповнюється п'ять років. І давайте трішки заінтригуємо нашого глядача. Давайте трішечки розкажемо. что вы планируете в этом концерте? Скажем так, информация немножко засекречена, мы только приоткроем вуаль, поскольку сценарий еще в процессе подготовки, потому что все карты не открываем, но будет очень интересно обыграна мы задействуем э, несколько персонажей восточных вот и э, сегодня очень популярный сериал Великолепный век Роксолана, Роксолана да. То есть воспользуемся мотивами Постараемся задействовать и Хюрем Султан, и Султана Сулеймана. А, вот. Ну а дальше ваша фантазия. <свят> <свят> Пускай пока что буйствует. А, вот. И а, все это пройдет по мотивам, наверное, восточных где-то сказок, восточных поверьей. вот. Я думаю, будет интересно, потому стоит прийти. Из чата. Ну что, в свою очередь я вам просто хочу подяковать за то, что приняли меня сегодня в коллектив. Да, приходите, мы тебя уже записали. Потом хочу, конечно, Побувати на вашому концерті, і думаю, що багато з наших глядачів хто зацікавився, ми їх заінтригували. Обов'язково вони прийдуть на ваш захід і в свою чергу хочу ще попросити. Давайте ще потанцюйте нам хоч трішечки. котрішечку. Це ми можемо робити без перестану. Вас Вітала Анна Казначеєва в моїй програмі. «Невипадкові зустрічі з Анною Казначеєвою. Дякую на все добре вам.